Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами я, Терезинин, и передача «О камины». Сегодня у нас в гостях начальник филиала Центра социальных выплат в городе Нижневартовске Гуляева Татьяна Павловна. Здравствуйте, Татьяна Павловна! Очень рады вас видеть в нашей студии. Здравствуйте, Сергей! Здравствуйте, уважаемые участники нашего эфира! Я очень рада, что вы меня пригласили. Я тоже очень рада видеть вас в студии вашей. Татьяна Павловна, расскажите, пожалуйста, что такое Центр социальных выплат и чем вы занимаетесь? Центр социальных выплат – это казенное учреждение, созданное в 2012 году правительством автономного округа, целью которого является предоставление мер социальной поддержки жителям Ханты-Мансийского автономного округа. Хорошо. Какие на сегодняшний день меры социальной поддержки предоставляются инвалидам? Инвалидам и детям-инвалидам на территории Российской Федерации предоставляются льготы и меры социальной поддержки различные. Страховая и социальная пенсия по инвалидности, ежемесячная денежная выплата, государственная социальная помощь в виде социальных услуг, в виде набора социальных услуг, частичная компенсация жилищно-коммунальных услуг, в ряде случаев по обеспечению жильем инвалидов, гарантии в сфере трудового законодательства, в сфере образования. Также налоговым кодексом установлены налоговые льготы для инвалидов. На учете в Центре социальных выплат, в нашем Центре социальных выплат, состоят по городу Нижневартовску 1165 детей, это инвалиды до 18 лет, и 6579 инвалидов старше 18 лет. По Нижневартовскому району состоят на учете 103 ребенка-инвалида, инвалидов старше 18 лет состоят 926. В данной категории граждан предоставляются следующие меры социальной поддержки. Это компенсация расходов на оплату жилищно-коммунальных услуг, в том числе на оплату капитального ремонта, взноса на капитальный ремонт. Компенсация предоставляется в размере 50%, исходя из занимаемой общей площади, причитающейся инвалиду, членам семьи ребенка-инвалида, но не более нормативов потребления, установленных законодательством. Компенсация на оплату жилого помещения предоставляется инвалидам, проживающим в жилых помещениях государственного и муниципального фондов, то есть находящиеся в социальном найме, жилое помещение в социальном найме. Компенсация на оплату коммунальных услуг предоставляется независимо от вида жилищного фонда, также принадлежности собственности жилого помещения. Компенсация на оплату коммунальных услуг предоставляется также на оплату взноса на капитальный ремонт инвалидам первой и второй группы, детям-инвалидам, гражданам, имеющим детей-инвалидов, являющимися собственниками жилых помещений. Предоставляется при условии отсутствия задолженности по уплате жилищно-коммунальных услуг и капитального ремонта, либо наличие и выполнение соглашения по погашению задолженности, имеющейся с управляющей компанией, соглашения заключаются, и с Югорским фондом капитального ремонта. Также есть мера социальной поддержки, это компенсация расходов по оплате страховых премий по договору обязательного страхования гражданской ответственности ОСАГО владельцев транспортных средств. Предоставляется инвалидам, имеющим транспортные средства в соответствии с медицинскими показаниями, или их законным представителям при использовании транспортного средства наряду с лицом, имеющим право на данную компенсацию, не более чем двумя водителями, указанным в договоре ОСАГО. Компенсация предоставляется в размере 50% от уплаченной ими страховых премий по договору ОСАГО. Одним из обязательных условий для предоставления компенсации является наличие медицинских показаний к передвижению инвалида либо ребенка-инвалида на транспортном средстве.
Это должно быть указано в индивидуальной программе реабилитации и реабилитации инвалида. Предоставляются государственные единовременные пособия при возникновении поствакцинального осложнения. Гражданам, у которых установлено наличие поствакцинального осложнения, единовременные пособия предоставляются в размере 10 тысяч рублей. 30 тысяч рублей одному из членов семьи в случае смерти гражданина, наступившей вследствие поствакцинального осложнения. В случае, если гражданин, у которого установлено наличие поствакцинального осложнения, признан инвалидом вследствие этого осложнения, он вправе получить государственное единовременное пособие и ежемесячную денежную компенсацию. В этом году размер ежемесячной компенсации составляет 1427 рублей 15 копеек. И еще до меры социальной поддержки это предоставление сертификатов на приобретение технических средств реабилитации и оплату услуг по их ремонту. Две выплаты, о которых я сейчас скажу, предоставляются гражданину как при наличии у него инвалидности, так и без установления инвалидности. Это частичное возмещение расходов по оплате проезда по территории автономного округа к месту получения программного гемодиализа и обратно находящемуся вне постоянного места жительства гражданина. Предоставляется в форме единовременной и ежемесячной денежной выплаты гражданам, а также лицу, сопровождающему ребенка-инвалида, страдающего хронической почечной недостаточностью. Выплата предоставляется из расчета 90% от установленных в автономном округе максимальных тарифов на перевозки пассажиров автомобильным транспортом межмуниципального сообщения по конкретному маршруту от населенного пункта, в котором проживает гражданин, до населенного пункта, где расположена медицинская организация, предоставляющая гемодиализ. Также компенсация расходов по оплате проезда по территории автономного округа к месту получения химиотерапии, радиологических видов лечения гражданам, страдающим онкологическими заболеваниями. Предоставляется в размере 70% от фактически понесенных расходов по оплате проезда по маршруту от населенного пункта, в котором проживает гражданин, до населенного пункта, в котором находится медицинская организация, независимо от количества поездок. Хорошо, спасибо. Часто ли к вам обращаются с вопросами об изменении размера компенсации на оплату коммунальных услуг? В чем заключаются эти изменения? Да, в последнее время, с апреля месяца, довольно часто поступают звонки об изменении размера предоставления инвалидам выплаты за жилищно-коммунальные услуги. В соответствии с федеральным законом 181 о социальной защите инвалидов, постановлением правительства автономного округа 260-П, инвалидам, семьям, имеющим детей инвалидов, расчет компенсации расходов по оплате коммунальных услуг осуществляется исходя из объема потребленных коммунальных услуг, определенного по показаниям приборов учета, на основании сведений государственной информационной системы ГИС ЖКХ, предоставленных Центру социальных выплат, но не более нормативов потребления, утвержденных в соответствии с законодательством Российской Федерации. При отсутствии приборов учета, а также сведений об объемах потребленных гражданами коммунальных услуг в ГИС ЖКХ, расчет компенсации осуществляется исходя из нормативов и тарифов на оплату коммунальных услуг, утвержденных в соответствии с законодательством. Размер расчета компенсации на оплату стоимости топлива осуществляется в пределах нормативов и тарифов, установленных для продажи для населения. Расходы на оплату электроэнергии, используемой для отопления,
компенсируется по фактически понесенным расходам, но не выше норматива, рассчитанного, исходя из тарифов на электроэнергию и нормативов потребления в автономном округе коммунальной услуги по электроснабжению. В жилых помещениях, которые оборудованы в установленном порядке электрическими отопительными установками. Это означает, выплату компенсацию осуществляет наш Центр социальных выплат ежемесячно до 15 числа, следующего за месяцем, за который осуществлено начисление платы за жилое помещение и коммунальные услуги на счета граждан, открытых в кредитных организациях, либо организации Федеральной почтовой связи. Это означает, что компенсация за коммунальные услуги, начисленные за июнь 2021 года, будет осуществлена до 15 июля 2021 года. Размер выплаты, конечно же, будет меняться в зависимости от объема потребленных семьей гражданином коммунальных услуг и фактом передачи этих сведений о потребляемых услугах в управляющую компанию. С 1 апреля Центром социальных выплат производится расчет компенсации за жилищно-коммунальные услуги, исходя из фактического потребления гражданином коммунальных услуг. Об этом мы вели информационную кампанию. Центр наш проводит очень широкую информационную кампанию по изменениям предоставления мер социальной поддержки. В период с 1 апреля филиалом направлено более 38 информационных сообщений в различные организации. Размещены сообщения в социальных наших сетях, ВКонтакте, в Инстаграме, в Одноклассниках. Направлены информационные сообщения в органы местного самоуправления для размещения на их официальных сайтах. Например, на сайте администрации города Нижневартовска данная информация размещена в разделе «Новости ЖКХ». Хорошо, спасибо вам, Татьяна Павловна. Татьяна Павловна, скажите, пожалуйста, а в вашем центре предоставляется какая-либо материальная помощь в трудоустройстве инвалидов? Что касается трудоустройства инвалидов в целом, то во многих учреждениях нашего города имеются квотируемые рабочие места для инвалидов. На сегодняшний день, по данным Центра занятости населения, порядка 200 вакансий существует в городе у нас для инвалидов, квотируемых мест. По вопросу трудоустройства а также дистанционного обучения данную информацию можно получить на сайте Центра занятости населения. Центр социальных выплат предоставляет государственную социальную помощь на основании социального контракта на реализацию мероприятий программы социальной адаптации по выбору гражданина. Это мероприятие, первое мероприятие – это поиск работы. Помощь предоставляется ежемесячно в размере 17 500 рублей в течение 3 месяцев, если гражданин зарегистрирован в Центре занятости. Если гражданин не зарегистрирован в Центре занятости, данная выплата предоставляется в течение 4 месяцев. По мероприятию также осуществляется предоставление государственной социальной помощи по такому мероприятию, как прохождение профессионального обучения и дополнительного профессионального образования. Помощь предоставляется ежемесячно в размере 8750 рублей не более 3 месяцев или единовременно в размере фактической стоимости курса обучения, но не более 30 000 рублей за один курс. Помощь выплачивается после предоставления гражданином документального подтверждения факта начала обучения и его окончания. По мероприятию осуществления предпринимательской деятельности выплата предоставляется единовременно в размере, указанном получателем государственной социальной помощи на осуществление предпринимательской деятельности в бизнес-плане.
Данная выплата составляет не более 250 тысяч рублей. Также по мероприятию на ведение личного подсобного хозяйства выплата предоставляется тоже единовременно в размере, указанном заявителем в бизнес-плане, но не более 100 тысяч рублей. Получателями государственной социальной помощи на основании социального контракта являются граждане, которые проживают на территории автономного округа, которые по независящим от них причинам имеют средний душевой доход ниже величины прожиточного минимума, установленного в округе у нас, действующие на момент обращения малоимущих граждан в органы социальной защиты населения. Для получения государственной и социальной помощи можно подать заявление через единый портал государственных услуг, через ЕПГУ, через МФЦ. Также можно направить заявление по Почте России. Перед этим заявление можно скачать на сайте Управления социальной защиты населения по городу Нижневартовску и Нижневартовскому району в разделе «Государственные пособия и выплаты». Также там установлен перечень необходимых документов, которые гражданин может приложить к заявлению. Получить консультацию лично можно прийти по адресу 60 лет Октября 1А. Это Управление социальной защиты, где расположен центр, и Управление социальной защиты населения. В кабинет 111 у нас функционирует и работает пункт приема и консультирования граждан. Можно получить там консультацию, если гражданин желает лично получить консультацию, либо позвонив по номеру телефона 41 74 73. Хорошо. Какую социальную поддержку может получить семья, которая воспитывает ребенка-инвалида? Меры семьям, имеющим детей-инвалидов, предоставляются следующие меры социальной поддержки. Это ежемесячное социальное пособие на детей-инвалидов, устанавливается родителю, либо законному представителю на каждого ребенка-инвалида при получении социальной пенсии на территории автономного округа. Размер пособия в 2021 году составляет 2040 рублей. Пособие назначается сроком на 1 год, но не более чем на период получения пенсии. Следующая мера социальной поддержки – это компенсация расходов на оплату жилых помещений и коммунальных услуг. Предоставляется аналогично, как и инвалидам, но с учетом всех членов семьи ребенка-инвалида. Отмечу, что компенсация расходов предоставляется с 1 числа месяца следующего за месяцем поступления в Центр социальных выплат по месту жительства гражданина необходимых документов на срок установления инвалидности. Мера социальной поддержки, следующая мера социальной поддержки – это компенсация затрат родителей, законных представителей, на воспитание детей инвалидов на дому. Выплачивается данная мера родителям, ребенок которых в возрасте от 3 до 7 лет не посещает дошкольную образовательную организацию, также родителям, законным представителям ребенка в возрасте от 7 до 18 лет, имеющего способность к обучению 3-й степени, определяемой с учетом индивидуальной программы реабилитации и реабилитации ребенка-инвалида, и заключение психолого-медико-педагогической комиссии. Размер компенсации составляет 2447 рублей. Выплата осуществляется в беззаявительном порядке в соответствии с решением Центра социальных выплат на основании сведений, имеющихся в базе данных нашего центра. Также сведения о невозможности получения ребенком-инвалидом соответствующего образования, уровня образования в образовательной организации. Предоставляется следующая выплата. Это ежемесячная компенсация затрат родителей, законных представителей на обучение. Выплачивается родителям детей-инвалидов в возрасте от 6 лет 6 месяцев до достижения 18 лет ребенком, получающих образование в форме семейного образования
и имеющих ограниченные возможности к обучению, связанные со значительно выраженными нарушениями функций организма, определяемые с учетом заключения, опять-таки, психолого-медико-педагогической комиссии. Размер компенсации составляет для детей-инвалидов, проживающих в сельской местности, в сумме 11 231 рубль, для детей-инвалидов, проживающих в городском населенном пункте, в сумме 5979 рублей. Ежемесячная выплата, ежемесячная компенсация затрат родителей, законных представителей на оплату услуг переводчиков-дактилологов устанавливается, исходя из фактически понесенных расходов родителей в текущем году, но не более 6177 рублей, подтвержденных договором, заключенным со специалистом либо соответствующей организацией. Следующая мера – это ежемесячная компенсация затрат родителей, законных представителей на оплату доступа к сети интернет. Предоставляется родителям на оплату доступа к сети интернет по безлимитному тарифу со скоростью не менее 512 килобит при дистанционном обучении ребенка-инвалида в возрасте от 5 до 7 лет, а также ребенка-инвалида в возрасте от 6 до 18 лет, которому рекомендовано обучение на дому. Устанавливается, исходя из фактически понесенных расходов, но не более 1863 рублей. Компенсация выплачивается в течение учебного года. Далее ежегодная компенсация затрат инвалидов и родителей детей-инвалидов на приобретение специальных учебных пособий и литературы. Для обучающихся в профессиональных образовательных организациях размер выплаты составляет 3727 рублей. Для обучающихся в образовательных организациях высшего образования, за исключением обучающихся в федеральных государственных образовательных организациях, составляет в сумме 5962 рубля. Ну а также те меры социальной поддержки, о которых мы говорили с вами в начале программы. Это компенсация расходов по страховой премии по договору ОСАГО, государственное единовременное пособие при возникновении поствакцинального осложнения и ежемесячная денежная компенсация гражданину, признанному инвалиду вследствие поствакцинального осложнения. Осуществляется ли у вас оплата технических средств реабилитации, каким образом и что для этого должен сделать гражданин? Да, конечно же, у нас осуществляется предоставление сертификатов на приобретение технических средств реабилитации и оплату услуг по их ремонту. А вы, Сергей, знаете, что относится к техническим средствам реабилитации? Не знаете. Но данное понятие установлено в 181 федеральном законе, в статье 11.1. К техническим средствам реабилитации инвалидов относятся устройства, содержащие технические решения, в том числе специальные, используемые для компенсации или устранения ограничений жизнедеятельности инвалида. Например, специальные средства для самообслуживания, специальные средства для обучения, включая литературу для слепых, например, занятий трудовой деятельностью, специальные средства для передвижения, протезные изделия, включая протезно-ортопедические изделия, обеспечение отдельных категорий инвалидов и инвалидов, вставших на учет по обеспечению их техническими средствами реабилитации ТСР, за счет средств бюджета округа с 1 апреля 2017 года осуществляется посредством предоставления им
сертификата на приобретение технического средства реабилитации и оплату по их ремонту. Сертификат предоставляется на приобретение, на замену, ремонт технического средства в количестве, рекомендованном индивидуальной программой реабилитации инвалида, разрабатываемой федеральными государственными учреждениями медико-социальной экспертизы с учетом перечня медицинских показаний и противопоказаний для обеспечения инвалида данным техническим средством реабилитации, а также в соответствии с утвержденным в автономном округе перечнем технических средств реабилитации и услуг по их ремонту. Управлением социальной защиты населения по месту жительства гражданина, имеющего инвалидность, направляет ему сертификат на приобретение технического средства реабилитации. При использовании сертификата гражданин, получивший сертификат, осуществляет самостоятельно выбор поставщика и направляет заявление и необходимые документы в Центр социальных выплат для перечисления денежных средств поставщику технического средства реабилитации. При использовании сертификата на ремонт технического средства реабилитации инвалид направляет, либо законный представитель направляет заявление о ремонте технического средства и перечислении денежных средств на указанную цель в бюджетное учреждение Ханты-Мансийского автономного округа ЮГРЮ, Нижневартовский комплексный центр социального обслуживания населения, а законные представители ребенка-инвалида направляют заявление в Нижневартовский многопрофильный реабилитационный центр для инвалидов. Экспертная комиссия рассматривает заявление, по результатам которого принимает одно из решений. Это об отсутствии необходимости ремонта технического средства, о чем комплексный центр уведомляет гражданина, о необходимости ремонта технического средства, о невозможности осуществления ремонта и необходимости приобретения нового технического средства реабилитации для инвалида. В случае получения управлением решения о невозможности осуществления ремонта и необходимости приобретения нового технического средства реабилитации, Центр социальных выплат перечисляет средства, соответствующие поставщику технического средства реабилитации. При использовании сертификата на приобретение ТСР для замены ранее приобретенного в случае истечения срока его использования, гражданин направляет заявление с приложением соответствующих документов о предоставлении сертификата и перечислении денежных средств поставщику технического средства реабилитации в Управление социальной защиты населения по месту жительства. Перечисление денежных средств для оплаты сертификата осуществляется в безналичном расчете на указанный в договоре лицевой счет, выставленный поставщиком услуг предоставления технического транспортного средства. Приобретаемые технические средства и технические средства после их ремонта возможно получить у поставщика в те сроки, которые указаны в договоре, заключенном между поставщиком и гражданином. Хорошо. Спасибо большое, Татьяна Павловна, что нашли время и пришли к нам в студию. Мне было очень приятно с вами познакомиться, и по традиции хотел бы вручить вам небольшой презент. Спасибо большое. Спасибо большое, Сергей. Очень хороший подарок. Памятный. С вами был очередной выпуск передачи «У камина», и я, ведущий Сергей Зинин. До новых встреч. Пока-пока.